Всем привет, дорогие друзья! Сегодня на канале свежий взгляд на Чанган Альсвин глазами реального владельца, который уже успел прощупать этот бюджетный седан вдоль и поперек. Экономичный мотор, андроид на борту и люк звучит заманчиво, но скрипящий пластик, толчки робота и забытый подогрев сидений говорят о том, что не все так гладко. Стоит ли Альсвин своих денег? Решать вам. Но сначала послушайте человека, который уже за рулем. Всем привет! Владею этой машиной уже некоторое время и успел составить о ней первое полноценное впечатление. Расскажу о своем Чанган Альсвин. Под разными углами автомобиль смотрится по-разному. 15-й радиус колес кажется мне недостаточно большим. По паспорту ставить 16-е диски не разрешено. Придется пользоваться тем, что есть в наличии. Приборная панель выглядит вполне нормально и современно. Я привык к цифровому спидометру ранее. Стрелочный прибор отнесу к небольшим минусам модели. По бокам расположены два отличных экрана. Все значения считываются прекрасно и не бликуют. Головное устройство представляет собой простой планшет. Он работает на операционной системе Android. На него можно без проблем устанавливать приложения. Считаю это решение производителя по-настоящему прекрасным. Система откликается хорошо, хоть она и старая. На кочках корпус мультимедиа неприятно скрипит. Нужно проложить что-то мягкое между панелью. В планах установить навигатор и проигрыватель. Беспроводная связь работает в машине ужасно. Это меня очень сильно разочаровало сейчас. Сиденья в салоне выполнены из качественной эко-кожи. В них отсутствует подогрев, но я переживу. Кресла мягкие, но посадку найти трудно. Задний диван в этой машине не складывается. Для меня это не является критичным моментом. В салоне предусмотрены ниши под всякие мелочи. Они расположены слева от водителя и пассажира. Карманы в дверях отлично подходят под бутылки. В центральном тоннеле находятся два удобных подстаканника. Перед ручкой переключения передач есть место под телефон. Кнопки на рулевом колесе не подсвечиваются. Сам руль изготовлен из мягкого пластика. Регулировка предусмотрена только по высоте наклона. Мне сильно не хватает регулировки по вылету. Ручка коробки передач выглядит довольно старомодно. Она перемещается по ступенчатому пазу, как раньше. Это мой первый автомобиль с автоматической трансмиссией. На крышке коробки нет подсветки выбранного режима. Мотор объемом 1,5 литра является атмосферным. В документах указана мощность 71 кВт. При переводе получается 96,53 лошадиных силы. Залив полный бак, я проехал 100 км. Расход топлива составил 8,1 литра. Считаю это очень хорошим и экономичным показателем. Двигатель прогревается быстрее моих прошлых машин. Здесь установлена роботизированная коробка передач с двумя сцеплениями. В паспорте она значится как механическая с автоматическим управлением. На пятой передаче при 3000 оборотов скорость составляет 110 км в час. Толчок чувствуется только при переключении с первой на вторую передачу. Это происходит при медленном разгоне. Возможно, сейчас идет процедура адаптации. Багажник в машине меньше, чем в Рено. Зато можно дотянуться до спинок задних сидений, не испачкав штаны. Внутри нет никаких крючков и отсутствует подсветка. На внутренней стороне крышки нет ручки для закрывания. Снаружи отсутствует кнопка открытия, поэтому использую рычажок в салоне. Можно также открывать багажник кнопкой на пульте. Под нишей в полу располагается запасное колесо-докатка. Датчик света работает исправно на протяжении всей поездки. Он срабатывает в более темное время суток по сравнению с флюенсом. Датчика дождя в этой комплектации нет, к чему придется привыкать. Круиз-контроль работает стабильно. Шаг изменения скорости составляет 5 км в час.
Ограничителя скорости тоже нет, хотя в городе он был очень удобен. Роботизированная коробка передач радует комфортом после долгой езды на механике. Надеюсь, что этот агрегат прослужит верой и правдой много сотен тысяч километров. Система старт-стоп работает корректно и глушит мотор на светофорах. При легком нажатии на педаль тормоза двигатель продолжает работать. Если прожать педаль сильнее, то мотор заглохнет через 2 секунды. Запуск происходит мгновенно, как только я отпускаю педаль тормоза. В машине установлен обычный кондиционер вместо привычного по прошлой машине климат-контроля. Печка греет отлично. Теплый воздух начинает дуть сразу после запуска. Наличие люка очень радует детей. Они постоянно его открывают. Режим проветривания является очень удобной и полезной функцией в дороге. Если этот честный разбор помог тебе разобраться, стоит ли Альсвин своих денег, жми лайк, потому что именно такие живые отзывы без рекламы и скрытых мотивов я и буду продолжать снимать. У меня есть еще видео про Чанган Альсвин, где мы копаем глубже. Туда попало кое-что, что владелец не решился сказать сразу. Подписывайся, чтобы не пропустить момент, когда правда о бюджетнике становится по-настоящему интересной.